ветер. Вой, реви, свободный ветер, ярче молния сверкай, в небесах свинцовых где-то тьму стальную рассекай. Зажигай огнем белесым душу грешную и плоть. На земле осталось место, где не властен сам Господь. И судьба мне не указкой, и стихия не указ. Я тебе свободной масти, я один средь многих вас. Так реви же, вольный ветер, так, чтоб слышно было мне песню бури, ливня, света, воли песни в ушине. Лет, что поделаешь. Так это, наверное, тот период, когда мы все утверждаем, что вот, свобода, радость, братство. Бога нет, ничего нет. В этом что-то есть. Ведь Бога в некотором смысле и нет. Бога нет. Он сегодня ушел, чтобы выключить свет. Чтобы сушу отправить на дно. Чтобы высушить море. Он ушел, и на миг задержалось движение лет. Только небо застыло, одно, в молчаливом укоре. Бога нет, не зовите. Сегодня он взял выходной. Он ушел, и его не застали. Приехали поздно. Вот одна, вот другая, и вскоре уже не одной. Он ушел, и одна за одной с неба падали звезды. Бога нет. Он ушел, завернувшись в цветное пальто, все, что было в кармане с собой, без остатка потратив. Он ушел, расплевавшись. Его не услышал никто. И никто не услышал, как он прошептал тихо. Хватит. Самое, наверное, такое наивное, что я когда-либо писал. Такое легкое. Приколоченный к кресту, над землей, словно птица, крик стремился в высоту, чтобы рухнуть да разбиться. Разорвать кровавый плен, клетку ребер, нервов путы, слабость согнутых колен. Ветер вылится попутный, да растаять в вышине под небесной гладью белой. Только сломленное тело все держало на земле. Утро. Окно нараспашку. Простывшее небо плывет, как оплавленный воск. Мартово-желтое солнце бесстыжие треплет устало сиену волос. Стол занавесит дырявый покров. Кофе горчикает положенный ядом. Зеркало смотрит приветливым взглядом. Доброе утро, последний герой! Снова шипит, надрываясь приемник. Пустой холодильник. Безумный, огромный мир за окном бесконечно вращается. Город проснулся, шумит. Возвращается птиц перелетных причудливый клин, дым заводской, переблески витрин, красные, синие, белые флаги. Город, отмеченный знаком отваги тех, кто в фундамент положен костьми, встал и пошел на работу. Хвастай. Одно я написал прямо здесь только что, подправил пару строчек. Где ты? Ты все еще где-то? Снова тебя рядом нет? В небе застыла комета. Наложить бы вечное лето, вечное вето темного времени века. И представь себе только это. Лето, осень, снова лето. Без конца и завета. Лето, без звонка до рассвета. Лето. Но позвольте. Вон кто-то мчится. Кто-то помнит. Кто-то стучится. Кто-то рвет утихающий дым. Ты вернулась? Блин. Наверное, классики отношений у всех разные. Не так давно перечитывал стихи Бальмонта. Зацепило. Поэтому это, наверное, будет даже частично дань уважения Константину. Великому нашему поэту. Мне снился сон. В нем шелестя листвой. Гулял в судах заброшенных Восток. Там мудрость мира.
жизни торжество, смиренный вздох чуть слышного восторга. Но там, средь гор небесной высоты, искал черты прелестного овала. В приюте несказанной красоты мне красоты твоей не доставало. Последнее дадим. Последнее, еще одно. Последнее? Да, да, если можно. У нас еще не все выступили. Ну, само собой. Так тогда, наверное, я вспомню, наверное, свое не так давнее увлечение реконструкцией, ролевыми играми и прочим. Угу. Семь мечей. Промеж лесов и гор хрустальных, меж трех морей и замков трех, живут легенды лет печальных и нескончаемых боев. Семь армий лагерем стояли, и лордов семь, и семь мечей их власть и силу означали. Стихал последний гул речей, и как сейчас, под небом гордым грома, и как тревожный вой набат, и семь великих лордов вели войска на страшный бой, сигналит наступление рог, и воины на врага несутся, и близок миг, когда сойдутся щитом к щиту, клинку клинок. Булат сверкает обнажен, сердца людей вселяют ропот, и вольный клич, и грозный топот копыт, и копий перезвон. И с криком праведного гнева войска склеснулись, как прилив. И семь мечей взметнулись к небу, сиянием солнца затемнив. От сель до северных фьордов не зарастет вовек тропа. И семерых великих лордов воспела песнями толпа. Но годы шли, сжигая жадно все, что когда-то на устах. И век века стемнел нещадно, сдувая с уст легенды прах. Меч северян, меч лютой стужи, пропал меч древних крепостей. И прежде знатное оружие ржавеет среди гнилых костей. Другой, что эльфами был кован, остался брошен средь руин. И мертв, и трижды заколдован не стать добычей другим. Клинок, что горем назывался, прибрал к рукам своим вампир. В горах высоких затерялся клинок, сверкавший как эфир. Клинок, что прозвал был поэтом пощадою, схоронен на века. Его поныне в сером камне сжимает верная рука. Клинок, что жизнь вернул владельцу, забравший долг на дне морском. Последний заперли умельцы в старинном склепе колдовском. Уж сотни лет, как море плещет, а пишет солнце небосклон, и семь мечей сквозь камень блещут, и манят, и тревожит сон. Но в царстве том последний воин давно уж пал, не устоять. Героев нет, и нету боли руки, что плечи на рукояти. Спасибо. Вот.